смерти. Эта бесконечная грызня сперва веселила, но теперь она устарела, а ехать нам еще долго. Поэтому кончайте валять дурака и признайте уже наконец, что испытываете друг другу сексуальное влечение. Вот это вообще мимо! Ой, хватит, хватит, хватит! Да, да, он мужлан, я знаю. Напоминает, наверное, неудачный роман. А ты так хотела остепениться с хорошим парнем. Но признай, тебе интересно, каков он в постели. А ты? Ха! Ну, ты просто большой ребенок, который не показывает истинных чувств, потому что его сердечко уже было разбито. Ой-ой. И теперь, вместо того, чтобы признаться в чувствах, вы изводите друг друга этими нудными, захолустными брачными танцами. Так умоляю, ради меня, либо прекратите собачиться, либо остановитесь, скиньте с себя одежду и решите уже эту проблему.